Накануне в центре Сосновый Бор завершился Дальневосточный образовательный форум «Саха-Селигер-2015». С понедельника представители активной молодежи республики работали на площадке форума над своими проектами и посещали лекции по своим направлениям. Самые лучшие проекты, которые защитили участники, получили гранты на их дальнейшее развитие. Общая сумма грантов составила 2 миллиона рублей. О том, какие проекты нашли поддержку и чем запомнился прошедший форум, в репортаже Розалии Борисовой. Молодые инженеры, политики, журналисты, волонтеры, активисты и новаторы собрались вместе, чтобы вновь поделиться идеями, набраться опыта, реализовать свои проекты. В этом году 4-й Саха-Селигер собрал почти 300 молодых людей республики и других регионов страны. В течение 5 дней Сосновый Бор стал площадкой обсуждения глобальных вопросов в формате без галстуков. В напряженной атмосфере, непряженной обстановке молодежь общается с властью, молодежь общается с представителями бизнеса, с различными крупными предприятиями. И посредством такого, скажем так, неформального общения она приобретает какие-то знания, какие-то умения, высказывает свои идеи, высказывает свои проекты. И уже люди более опытные, им помогают, что им нужно исправить, где-то нужно что-то поменять. Ежедневно саха-селигерцы встречались с политиками, видными государственными деятелями. Обширный географический охват форума собрал интеллектуальную и культурную элиту с Москвы, Казани, Владивостока и Ставрополя. Центр, юго-восток и юго-запад России делится своим опытом с Якутией. Сейчас уже накоплен очень большой у них организационный опыт. И в этом году, видимо, будет много новых явлений, новых открытий. Ну и думаю, и дальше будет продолжаться развитие. Беседуя на «ты» с представителями власти, форумчане обсуждали проблемы страны, роль молодежи и Дальнего Востока в развитии России. Дальний Восток может играть, может не играет, а может играть очень важную роль в транспортной связи между Азией и Европой. И это традиционные транспортные пути, например, наш Транссиб или Байкало-Амурская магистраль, или новые, которые могут появиться, например, в результате глобального потепления меняется отношение и роль Северно-морского пути, авиационные трассы. Саха-Селигер объединяет не только активистов, но и поколения. Каждая встреча – это обмен мнениями, опытом и взглядами на будущее профессии, сферы деятельности, курс развития. Общая истина. Но нас меняет. Люди живут поколениями, и каждое поколение меняет поколение. И вот работы, которые сегодня проходят с Саха-Селигер, игра министров и прочие вещи, которые главой республики у нас инициируются, поддержаны. Это инициатива молодых ребят, ведь на самом деле они требуются в этом общении. Задачи для решения проблем государственного масштаба, ноу-хау в инженерии, социальные проекты. Площадка собирает людей самых разных профессий, но единых во мнении, что Якутия должна стремительно развиваться во всех направлениях. Для Вероники приоритетным стал северный вопрос. Увидела, как живут оленеводы, и озадачилась таким вопросом, как решить жилище именно. Они живут в брезентовых палатках или некоторые находят альтернативу в использовании панельных домов, сами там что-нибудь придумывают. Сначала делали палатку. Это мобильная палатка на санях, двухместная палатка. Подана заявка на патент. В этом году решила обширить и сделать мобильное поселение. Там уже входит несколько семей. Всего за эти дни прозвучал не один десяток идей. Каждую из них хочется реализовать, но в конечном итоге лишь 24 стали приоритетными. И уже с сегодняшнего дня каждый спонсированный новатор начнет претворять в жизнь то, что только вчера было расписано лишь на бумаге. И в течение некоторого времени, благодаря таким форумам и слетам активистов, жители республики ощутят существенные изменения в своей повседневной жизни. Розалия Борисова, Саргалана Захарова, Афанасий Николаев, Василий Слепцов, Якутия. День за днем.